Глубок, уважаемая Наталья Константиновна, глубоко уважаемые коллеги, нейропатическая боль, европейские стандарты диагностики и лечения. Различают несколько типов боли, вот в частности к нейропатической боли приводят такие неврологические и неврологические заболевания, как полинейропатии, неврология, радикулопатии, лексопатии, мелопатии, травмы периферических нервов, это может быть фантомные боли, болевой синдром при таких неврологических заболеваниях, как сирингомилия, рассеянный склероз, больных, которые перенесли инсульты, это может быть болевой синдром в результате осложнения химиотерапии, болевой синдром при спиде, смешанная боль, это тоннельный синдром, онкологические боли, послеоперационные, послеоперационные, комплексный региональный болевой синдром и так далее. Нейропатическая боль – это вид боли, который, в отличие от нонцезаптивной боли, возникает не вследствие реакции на физическое повреждение, а в результате наличия патологического возбуждения нейронов периферической и или центральной системы, центральной нервной системе. Нейропатическую боль, она встречается достаточно часто, 6-8% населения Европы ее испытывают, часто носит выраженный характер, приводит к инвалидизации, нарушению качества жизни. И что характерно, от 30 до 80% больных не получают должного обезболивания не из-за того, что не имеется как бы, эффективных препаратов для лечения этого вида боли, а из-за того, что Часто при нейропатической боли назначают лекарственные препараты, которые неэффективны при этом типе боли. Они эффективны при э, нотосцептивной боли, но при нейропатической боли их нельзя назначать. Характеристики нейропатической боли. Она жгучая, пекущая, стреляющая, покалывающая, диффузная, плохо локализованная. Часто сочетается с парастезиями, гиперлогезией. Болевой синдром может возникать вследствие воздействия раздражителей, обычно ее не вызывающих, допустим, прикосновения, или тогда, когда человек, допустим, помещает стопу прохладную или в теплую воду, это может вызывать болевой синдром. Может возникать или усиливаться после окончания действия стимула, допустим, мы колем иголочкой, возникает болевой синдром, прекращаем колоть иголочкой, болевой синдром продолжается в течение длительного времени. Может быть постоянное, периодическое, может быть наличие вегетативно-трофических расстройств в зоне боли может сопровождаться такими проявлениями, как гиперлогизия, каузалгия, гиперпатия, выраженность ее часто не соответствует выраженности повреждения, то есть даже незначительное повреждение, допустим, деминизация корешка троничного нерва в области входа в ствол мозга может вызывать сильнейшую тригеминальную невралгию. Ее особенностью также являются особенности нейропатической боли, то что она плохо купируется или не купируется такими препаратами, как нестероидные противоспалительные препараты и парацетамол. И купируется назначением совсем других препаратов, которые используются при этом типе боли. Она может приводить к нарушению сна, к ухудшению качества жизни, к тревоге, к депрессии и так далее. Диагностика. Для диагностики используются клинические данные, данные специальных опросников, биохимические анализы, электронермиографии и другие методы. Что касается специальных опросников, то перепишите, пожалуйста, названия. Вот эти опросники, они бесплатные, их легко найти в интернете, можно использовать в своей работе. Самый простой из этих опросников, тем не менее он хороший, называется «ТН-4». работает классно. ДН4 новый опросник для диагностики нейропатической боли. Следующий опросник это опросник по боли, он более энергоемкий. И следующий опросник это болевая шкала Ланс. Она также применяется для э, диагностики нейропатической боли. Что касается медикаментозного лечения нейропатической боли, то на первом месте необходимо лечение основного заболевания и также назначаются препараты для купирования нейропатической боли. Европейская Федерация Неврологических Обществ в 2010 году разработала стандарты по терапии нейропатической боли. Какие же препараты применяются в качестве первой, второй и третьей линии терапии? Значит, для лечения болезненных полинеропатий первая линия терапии габапентин, запятая пригабалин, трициклический антидепрессант, ингибитор обратного захвата серотонина, норадреналина. Вторая линия терапии трамадол, комбинация трамадола с ацетаминофеном. Постгерпетическая неврология, первая линия терапии, тридцатлетические депрессанты, габапентин, пригабалин и лидокаин в более позднем возрасте. Тригеминальная неврология, карбомазепин. Центральная нейропатическая боль, это постинсультная, рассеянная стеросин, амилия. Здесь применяются первая линия терапии, габапентин, пригабалин, амитриптилин. Из других методов лечения может также применяться немедикаментозное лечение. Список немедикаментозного лечения представлен на слайдах. И, как видно, из рекомендаций Европейской Федерации Неврологических Обществ, Согласно современным международным рекомендациям протокола лечения нейропатического болевого синдрома в качестве первой линии терапии выходят такие препараты как габапентин и пригабалин. На нашем рынке представлено множество препаратов из этой группы и в нашей практике получен значительный опыт применения медитана это в фармацевтической компании Фармак, который зарекомендовал себя эффективным и удобным в применении. При этом имеется идеальное соотношение цены и качества. Качество высокое, цена достаточно доступная, поэтому мы широко его применяем. Что касается дозировок этого препарата, считается, что минимальная эффективная дозировка, которую вы можете назначать 300 мг, средняя терапевтическая дозировка от 900 до 1200 мг, максимальная дозировка доступна для до использования до 3600 мг. Эффекты галопентина уснижают гипервозбудимость клеточных мембран, уменьшает синтезацию нацептивных нейронов, уменьшает освобождение возбуждающих нейротрансмиттеров, снижает возбудимость структур нацептивной системы, предотвращает гибель нейронов, повышает активность антинацептивной системы и воздействует на процессы формирования болевой памяти. В ПАГНИДе представлено около 18 тысяч статей по габапентину. Соответственно, каждая статья – это результат какого-то исследования. То есть достаточно огромный именно опыт по использованию этого препарата. Вот, в частности, перечислены статьи 2015, 2014, 2016 года по использованию габапентина при различных нейрологических заболеваниях. Допустим, габапентину больных, которые перенесли инсульты. Абопентин при нейропатическом боевом синдроме, абопантин при ожогах, ну и так далее. То есть множество статей. Преимущество гавапентина имеет высокий терапевтический эффект в отношении всех видов нейропатической боли. Это как центральная, так как периферическая и периферическая смешанная нейропатическая боль. Широкий спектр терапевтических дозировок вы можете использовать от 300 мг до 3600 мг отсутствие необходимости мониторинга, то есть препарат хорошо переносится и не надо делать какие-то специальные анализы при назначении этого препарата, мягкий копий побочных эффектов. Не забывайте тогда, когда вы назначаете препараты, которые влияют на нейромедиаторы, нейротрансмиттеры, необходимо титровать дозировку. В первый день он назначается дозировки 300 мг вечером, во второй день 300 мг два раза в сутки, и с третьего дня уже больной будет принимать среднетерапевтическую дозировку 300 мг три раза в день. А, таким образом, медитан эффективен при всех типах нейропатической боли, обладает хорошей переносимостью, практически полное отсутствие противопоказаний, быстрое наступление эффекта и благоприятное влияние на качество жизни, широкий спектр терапевтических дозировок. Как известно, полинейропатии это является, как бы, наверное, одной из самых частых причин нейропатической боли. Полинейропатии встречаются чрезвычайно часто, они осложняют такие заболевания, допустим, как сахарный диабет, и так далее. И вот здесь вы видите трофические расстройства у больных с полинейропатией, у которых имеется сахарный диабет, начальная стадия трофических расстройств. Видно, видно то, что цвет кожных покровов здесь на ноге изменен, структура ногтя изменена, второй палец, видите, деформирован. То есть это начальное проявление полинейропатии. Если не лечить это расстройство, то будет, боль, будет прогрессирование. Более глубокие расстройства. Здесь на, этом, э, на этой фотографии видна очень грубая трофическая язва в диаметре больше 10 сантиметров. Цвет кожных покровов э, изменен, все пальцы деформированы. Соответственно, трофическая язва очень плохо будет заживать, будут появляться новые трофические язвы. На этих фотографиях видны грубые трофические язвы. Здесь видны грубые трофические Обратите внимание, что цвет кожных покровов изменен. Пальцы разного цвета. Допустим, пятый, третий палец, они бледные. Четвертый палец такой ярко-красный. Под ногтями имеются вот такие уже как бы, изменения. Некроз. Здесь Здесь имеется еще более глубокие изменения, то есть изменения пальцев, ног, многочисленные вот кровоизлияния там. И в таких случаях уже здесь больному не будут ампутировать пальцы, будут ампутировать обе стопы. Многочисленные кровоизлияния под кожей, под ногтями. Также это будет заканчиваться ампутация кистей рук. Ну и в данном случае, когда уже имеется такое расстройство Андрея, то Здесь уже идет речь не только об ампутации конечности, идет речь о том, чтобы спасти жизнь этому больному. Поэтому необходимо лечение, раннее, назначение, раннее как бы, лечение полинеропатии на ранних стадиях заболевания. В первую очередь, это, конечно, лечение основного заболевания, если это сахарный диабет, значит, коррекция сахароснижающей терапии, диета и другое лечение. Также применяют препараты, улучшающие метаболические и трофические процессы. О этих препаратах уже говорила Наталья Константиновна, это диалипон, альфа-липоевая кислота, витамина группы В, витоксон, который, в который входят витамин В1, В6, В12. Проводит лечение нейропатической боли препаратом медитан, действующего вещество гопентин, и используют реабилитационные мероприятия. А что касается доказуемой терапии, то вот видите тоже статья журнал, очень престижный журнал «Зарубежный диабет», и здесь вот статья по эффективности и безопасности альфа-липоевой кислоты для лечения э, симптоматической нейропатии у больных сахарным диабетом. А другая статья э, – лечение с помощью альфа-липоевой кислоты э, симптоматической э, диабетической полинейропатии. То есть вы видите то, что эти препараты используются и за рубежом, и они и относятся к доказуемой терапии. Огромное спасибо за ваше внимание. К сожалению, не было времени более полно рассказать и о болезни Паркинсона, и о лечении нейропатической боли. Но вот те доклады, которые здесь звучали, более обширно они опубликованы в наших двух журналах. Это Восточноевропейский неврологический журнал и Восточноевропейский журнал болезни Паркинсона и жел... экстрапирамидных заболеваний. Эти журналы имеют открытый доступ, то есть вы можете зайти на сайт журналов с рабочего или с домашнего компьютера и прочитать э, любую статью, то есть, которая опубликована в этих журналах. Огромное спасибо Наталье Константиновне за еще возможность выступить на... en con la conferencia.